В штиль рыбак должен быть максимально скрытным и незаметным. Работает на рыбалке только заброс снасти на дальние дистанции. Рыба прекрасно видит в чистой воде и осторожничает при подозрительной активности. Отсутствие волны снижает активность морских обитателей и даже бычков в море. В штиль, как правило, рыба игнорирует наживку. Погода на море переменчива, и очень часто ветер на море переменчивый и нестабильный. Может случиться так, что ваши ожидания от прогноза на рыбалке не оправдывают фактическую обстановку. Ветер на море переменчивый, но не бывает плохого ветра. Нужно приспосабливаться.